Что за шум здесь был? Простите, я Ничего не было. облокотилась на горячую трубу и обожгла. Маничела. Вот сейчас сразу идем. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Легко. Прошли. Сейчас уйдет. Вроде все на месте. И сейчас мы сразу попробуем на будильник нажать. Сейчас он уйдет. Возьмем ключ. Он идет. Ой, он сюда заходит. Что он там делает? Не надо, пожалуйста. Он ее выпустил. Мы правильно все сделали, скорее всего.